Маленькие дети, ни за что на свете не ходите в Африку гулять. В Африке гориллы, злые крокодилы будут вас кусать, бить и обижать. Здорово. Какой, прямо наводочкой. Облака, белогривые лошадки. Облака, что вы мчитесь без оглядки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Кто там? Приветик. Сидишь? Вставать собираешься? Давай. Вставай, страна огромная. Вставай на смертный бой. Сестра твоя. Владюшенька, обратный ход педали, пока поджопник тебе не дали. Думал выдернуть, что ли? Не получилось. Иди сюда. Когда-нибудь получится. Все долго мучатся.